Короче, сижу тут, отдыхаю на расслабончике. Ой, что-то... Так как посмотрите, цикад. Разве это не прекрасно? Вообще хорошо здесь, конечно. Просто прекрасно, ребята. Не настолько я далеко. Сейчас вот так вот сделаю. Я вот тут вот, вон там вот море. Ну, думаю, вы понимаете, да, сколько глубоко, далеко. Вон футбольное поле где-то. То есть тут все прекрасно. Очень красиво. Там какой-то столочек. Тут прекрасно все. Вообще просто, ребятушки, это вайб, это вайб.